Вот сейчас объясню, почему плохо, когда есть рядом река. Вот она, река. Ветер дует в постоянном направлении с реки. В результате свежеположенный 3 дня назад рулонный газон не получает свой полив. Поливные форсунки стоят как положено, на четком расстоянии друг от друга, с четким перекрытием, но постоянный ветер сдувает воду при поливе, и после полива газон просушивает. Вот внизу площадка, на ней будет, наверное, еще хуже. Ветер постоянный, а газону свежеположенному нужна неделя очень интенсивного полива, чтобы он стоял как в болоте. Вон садаются елочки, и сейчас ветерок еще слабенький. Это еще так себе ветер. А в большей части он дует очень мощно. Сдувает все.